Как смешно кошки дерутся. Черный кошак наглый. Две кошки, не коты. Надо разогнать кошек, да, Тайсон? Вот они тут за территорию, видимо, дерутся. Ну-ка. Кошки, ну-ка не драться. Вот как технично уходит, это тоже резкие движения не делают кошаки. Аккуратненько. Оп, пока этот отвернулся. И то рукой. Пошли, Тайс. Тайсон. Пошли. Пошли, кошки разбежались. Пошли.